Я точно знаю, что, например, сантехнику лучше из Европы взять. У них там лучшая сантехника. А плитку сейчас возят из Индии. Она дешевле, у них большие форматы. Я видел качество, очень неплохо они там делают. Плитку сейчас тоже китайская делают, они говорят, там глазурь, там еще лучше, принты там и все. Ну, очень сложно за этим успеть вообще. Для этого и существуют отдельные отделы комплектации, поэтому рекомендую тем, кто начинает ремонт или планирует, найдите нормальный отдел комплектации по рекомендации, и они вам все нормально укомплектуют без головной боли с такой же ценой.